Так, вот примерно вечером мы вот так сидим, ребята. Дархан здесь делает предварительный мой шашлык. Сначала у нас идут крылышки. Завтра вечером, куда и бюрса, мы сделаем баранину свежайшую. А, здесь почки даже есть, да? Да. Две Здесь палочки почки. Кстати, вот эти почки на базаре отдельно продаются. По 100, по 120 тенге. Между прочим, их пополам разрезаешь. Это такой шашлык, ребята. У кого если почки больны, да, вот надо есть эти почки. Самый топ. Китайская система. Болят Почки? Кушай почки, да, почки, да. Если печень, значит печень кушай. Да. Почему они ищут медвежью желчный пузырь? Потому что, когда съедят медвежий желчный пузырь, у них проблемы с желчью прекращаются.